Итак, 12-я серия нашего мини-сериала по самостоятельной сборке кораблика для рыбалки. В нашем мини-сериале это финальная серия. В предыдущих видео в комментариях часто спрашивали, писали, когда же вы уже наконец-то поставите свой корабль на воду и покажете его на открытой воде в реальных условиях. Сами тоже этого ждали с нетерпением. И вот наконец-то у нас после склейки корпуса высох клей. Все уже собрано, там уже стоит аккумулятор, и мы приехали на водоем. Специально выбрали стоячий водоем для того, чтобы можно было в первую очередь настроить рулевое управление. То есть если кораблик будет куда-то там клонить, мы сможем это все дело компенсировать и выставить ровный ход. Потому что это сделать, как я уже говорил, можно только на открытой воде. До сегодняшнего дня этот кораблик, этот корпус ни разу еще не был на воде. И сейчас на ваших глазах мы покажем, как это все дело работает. Ну и сами посмотрим, сами все протестируем. Так, ну и вот я еще забыл сказать вначале. Для того, чтобы максимально приблизиться к реальным условиям, мы взяли с собой удилище. Не просто вышли с корабликом, еще попробуем покидать. Правда, мы не знаем, какая здесь вообще рыба, есть ли она здесь вообще. Но попробуем позавозить на середину озера, прикормить, посбрасывать прикормку. В общем, покажем работу кораблика в реальных условиях. Ну что ж, открываем наш кораблик. Кстати, вот такая вот сумка, я ее ни в одной серии так и не показывал. Взяли по размеру, как раз подбирали под размер корпуса. И вот он наш кораблик. Прикрутил антенну на свое место. Если видно на камеру, вот у нас этот силиконовый шов. Все застыло. Там кто-то спрашивал, как же оно будет держаться. Вот сейчас там стоит аккумулятор. Можно трусить спокойно. Все держится очень надежно. Ничего не отпадает. Ну а грузить мы будем бункер. То есть получается нагрузка все равно будет идти на верхнюю часть. То есть это та часть, на которой находится ручка. А на днище, в принципе, никакая нагрузка больше идти не будет, чем есть сейчас. Всегда используйте подставку на берегу, чтобы не повредить винт. Открываем крышечку. И там у нас есть тумблер. Вот этот тумблер, который идет между аккумулятором и регулятором. Силовой тумблер. Мы его включаем. И все, крышку можно закрывать. Я вчера вечером все зарядил. Кстати, надо сейчас немножко прервать съемку и поставить аккумуляторы в пульт, потому что я еще этого не сделал. Ну все, в принципе... Не знаю, видно или нет, мигалочка у нас мигает. Видно, что питание пошло, кораблик работает. Сейчас поставим батарейки в пульт и будем запускать. Так, вот я взял аккумуляторы. Вставляем их в пульт. Включаем. И теперь включаем кораблик. Если все нормально, у нас на экране здесь появятся цифры. Вот. У нас на аккумуляторе кораблика 8,4 вольта. То есть он абсолютно полностью заряжен. Вот, ошибки 4%. Подозреваю, что это из-за того, что здесь проходит высоковольтная линия. Буквально вот стоит столб. Здесь, насколько мне известно, 10 тысяч вольт, и эти провода аж трещат. Скорее всего, именно они дают вот эти все наводки. Потому что, когда мы снимали видео в гараже, когда его собирали, здесь всегда было 0%. Вот видите, даже 5 уже и 6%. 4, 3. Ну, в общем, ошибки прыгают. Я уже рассказывал, чем больше этот процент ошибок, тем хуже сигнал. Так, немножко предварительно сейчас проверим. Ну, габариты днем плохо видно, нам они сейчас не нужны.
Тут фара у нас тоже работает. В общем, запускаем. Делаем первый запуск. Тут какие-то палки, коряги. Опа. Так. Сейчас смотрим, насколько ровно он стоит. Стоит ровно. Вроде бы на бок никуда ничего не перекашивает. Ну что, попробуем его отправить. Честно, очень волнительно. Вот на малом ходу он идет сейчас. Ускоряемся. Пошел. Повороты. Так, ну пока первый тест. Я не буду сильно его далеко сейчас загонять. Вода еще холодная, плавать не хочется. Хотел еще сбоку на него посмотреть. Или правильно я его отбалансировал, потому что наугад балансировал. Обычно, кстати, вот еще хотел рассказать, кто занимается корабликами профессионально, полностью его собирают. И я видел, что корпус сразу не клеят. Его временно как-то там приделывают, кто-то там берет вот эти прищепки типа канцелярские, биндеры. Его фиксируют временно без клея, потом выходит на водоем, тестируют и тогда только клеят. Ну, у меня такой возможности не было. Я рискнул, сразу склеил. Ну, вижу, что по балансировке все хорошо. Ну что, 2% ошибок, кстати. Нормально. Так, ровность хода. Ровность хода. Вижу, что его реально так нехило клонит влево. Вот я ничего сейчас не делаю. И он просто, я не знаю, на камеру, надеюсь, видно так далеко. И он просто разворачивается сам. Значит, сейчас я его к себе пригоню. И будем балансировать. Покажу настройку. Есть тут одна настройка такая интересная. Руль работает, все поворачивает как надо. Ну, влево его, конечно, клонит конкретно. Так, бункер. Работает все. Так, ну и вот перед тем, как балансировать руль, я все-таки решил кораблик достать на берег, открыть крышку и посмотреть на предмет герметичности. Потому что ни разу ж не тестировали. Понятно, что там со временем оно уже покажет более точно, но ну все сухо. Я подложил, кстати, салфетку под вал. Как раз под то место, где у нас стоит подшипник, где может вытекать смазка. Потому что у смазки нормальный такой разброс. И чтобы корпус весь не задрыстало, салфеточка нам поможет. Даже вот видно уже там след от смазки. Ну, пока дойдет будет полный, смазка будет периодически выступать, конечно. Так, нормально. Ничего пока не протекает. А вот теперь будем выставлять ровный ход. Значит так, у нас, я уже сказал, кораблик клонит влево. Здесь есть такая функция, называется Substream. Это мы можем выбрать канал, на котором у нас сервопривод руля, и с помощью настроек повернуть
влево или вправо повернуть как бы нейтральное положение пера руля. Вот, сабстрим. Руль находится, то есть сервопривод руля находится на первом канале. И вот у нас есть ползунок. Вправо, влево. То есть если у нас кораблик клонит влево, мы вот эту вот фишечку должны переместить вправо. Кнопочкой Up. Ну, сейчас, конечно, не будет видно, но на самом деле, когда я вот это делаю, когда этот ползунок вправо поворачивается, ну, точнее, отодвигается, у нас вместе с этим одновременно поворачивается перо руля. Сейчас мы его... Так, ну смотрите. Хорошо, кстати, ветра нет. Влево его вообще уже не клонит. По-моему, даже клонит вправо. Немножко возвращаем назад. Теперь вправо его клонит. Вот он ровно пошел. Четко. Еще вправо. Ну, вообще странно. Вначале я его клонило влево, теперь вправо. Я вот наоборот начал вести в обратную сторону вот эту настройку. И он перестал. Его перестало клонить и вправо, и влево. Вот он идет сейчас ровно, четко от меня. Мы еще попробуем в этом видео позавозить наживку. То есть, в смысле, позавозить снасть, позавозить корм. И еще раз проверим. Проверим на прямой ход. Чуть-чуть влево идет. Ну, где-то вот так. Вот, если стать напротив кораблика. В принципе. Вот, пошел он ровно. И можно такие настройки сохранять. Все. Кстати, еще, если будет видно, сейчас покажу. У меня в комментариях там спрашивали, если, например, взял движок сильно быстрый, но такая скорость не нужна. Можно ли как-то это ограничить скорость? Можно, без проблем. Заходим в настройки. Пункт Endpoint. Конечные точки. Выбираем канал, на котором у нас газ. Уменьшаем эти проценты. Причем можно как ход вперед, так и ход назад. Уменьшаем проценты. То есть, если мы ставим 50%, у нас движок, максимальная скорость движка будет ровно в половину меньше от своей максимальной скорости. И таким образом настраиваем передний и задний ход, и у нас двигатель будет выдавать неполную свою скорость. Все очень просто. Ну, у нас двигатель всего на 8000 оборотов, поэтому нам ничего ограничивать не надо. Вот тут какие-то птицы плывут. Сейчас мы их погоняем. Очканули. Ну что ж, все работает. В принципе, в этом плане все хорошо. Сейчас там ребята разложат свои все снасти. Я пока удилище не буду раскладывать. И мы попробуем, вот возьмем удилище Влада и попробуем завести его кормушку на середину озера. Так, ну вот Влад поставил удилище, уже оснастил свою кормушку. И, кстати, приобрел себе, пока была зима, новую палочку флагман Legend Feeder в длине 4,2, как раз для наших рыбалок, когда надо
подальше бросать. Сегодня тестовая у нас рыбалочка, пленочка еще не снята. Вот, как раз сейчас протестируем. Так, и сейчас, как я уже обещал, воспользуемся корабликом по назначению. Не просто покатаем, а еще используем его как надо. Значит, что мы сейчас сделаем? Мы возьмем кормушку сюда, покладем. Здесь зафиксируем ее к нашему фиксатору. Вот, все. Кормушка у нас зафиксирована. Влад положил два таких достаточно крупных шара прикормочных. Включаем. Так, Влад, не забудь открыть. Да, открывай дужку и держи удилище в руках. Есть, готов? Даем полный ход. Да, шнур идет. Уже плохо видно. Что там по шнуру? Еще есть, скажу. Вот, так у тебя и шнура здесь совсем немного. Да. Еще немного, еще немного. Скажешь, когда все. Все. Так, сбрасываем бункер. Вперед еще проплыви, чтобы не задеть. Так, бункер я открыл. По идее, снасть должна была сойти уже. Бункер закрываем. И возвращаем кораблик к нам. Упала, да, кормушка? Да. Ну. Глубина здесь небольшая, 2 метра, даже там. Поэтому упала сразу. Заодно проверили, как работает фиксатор снасти. С корабликом еще большой плюс. Можно использовать кормушки даже без какого-то большого веса. Минимальный вес, чтобы просто сделать натяжку. Грамм 30-40. И завозить их далеко. С большой кормоемкостью, естественно. Так, ну, в принципе, я все показал. Если что-то забыл, будут какие-то вопросы, пишите в комментариях обязательно. Всем все отвечу. В целом, я доволен нашей работой. Все работает у нас как надо. Конечно, уже более так интересно будет, когда мы выйдем реально там на Карповое озеро, там с флетами, например, как мы любим, и будем ловить карпа, завозить на дальние дистанции. Ну что ж, друзья, вот такой получился у нас мини-сериал по самостоятельной сборке кораблика для рыбалки. Сделали все с нуля, как вы видели, начинали с пустого корпуса, можно сказать, с куска пластика, и теперь вот такое вот замечательное устройство, которое будет нам приносить пользу на рыбалках. Я думаю, на видео вы будете часто его еще видеть. Чаще всего мы будем его использовать на карповых рыбалках. Мы иногда выезжаем на флет-фидерные рыбалки, и вот там вот мы этот кораблик будем использовать. Все работает. Очень хорошая маневренность. Слушаются абсолютно все команды пульта. Это у нас были такие, можно сказать, основные серии. Ну, а, конечно, если там уже в процессе эксплуатации мы будем делать какие-то апгрейды дополнительные, то все это я вам буду показывать тоже на видео. Ну, пока вот
как есть. То есть за 12 серий с нуля мы сделали вот такой вот кораблик. Пробовал по дистанции, кстати, вот заплывал дальше, чем за середину этого озера. Оно довольно широкое. Вообще без проблем, учитывая, что здесь провода высоковольтные проходят. То есть где-то по ошибкам было максимум там 25%. Все как надо. Поэтому спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал. Кто еще не видел прошлые серии по кораблику, обязательно смотрите. Там очень много полезной информации. То есть можно сказать, что посмотря все 12 серий, можно с нуля создать вот такой вот кораблик для рыбалки. Всем пока. До новых встреч.